Starbucks, Costa Coffee, Макдональдс, весь кофе мира просто жарю я. Этот кофе мы нашли на Суматре, последний самолет чуть не упал. Сейчас урожай, да, будет поим. Компот. Вообще ни о чем. Что это такое? Ребят, привет! Это спецвыпуск. Мы отправляемся на производство, где мы будем подбирать и обжаривать концентрат самого лучшего кофе. Это компания Travelers Coffee для Papa Grill. Совместно мы будем разрабатывать Рыбовского. Пытайтесь организовать все встречи в своем офисе. Если вы подписываетесь и выезжаете кому-то навстречу, то вы теряете просто день напрочь. Он готовит себе эспрессо. Анвар меня попросил. Вот и состоялась наша встреча с Анваром. Это собственник торговой марки Travelers Coffee, сам создатель этого бренда, этих всех кофеин в Москве и не только. На этой встрече мы обсудили всевозможное сотрудничество бюро и Travelers как компании. Мы будем вести эту сеть как маркетинг, представлять их франчайзинговые интересы для будущих потенциальных их партнеров и заниматься развитием. И сейчас мы отправимся на их собственное производство, где они обжаривают кофе для сети Travelers. На этом же заводе будет обжариваться кофе для компании Papa Grill, для всей сети. Young Savage, why you trapping so hard? Why these niggas capping so hard? Why you got a 12-car garage? Why you pulling out these rappers' cards? Добро пожаловать. Да, меня Дмитрий зовут. Я Арсений. Я вот первый раз вижу молодого человека, Арсения. Он, видимо, здесь главный на производстве. Я вообще очень плохо разбираюсь в кофе. Надеюсь, вам, Арсений, сегодня, так же, как и мне, расскажет, что это вообще все прелести этого продукта, да, и мы сможем подобрать под нашу сеть что-то достойное. Да, Арсений? Надеюсь, у вас много времени. Ну да, мы рассчитывали. У нас сегодня вообще целый день долгий. Добро пожаловать. Made this here with all the ice on in the booth. At the gate outside, when they pull up, they give me loose. Yeah, jump out, boys. That's Nike boys hopping our coast. This shit way too big. When we pull up, give me the loot. Give me the loot. Was off the Remy, had up at Здесь post. мы занимаемся контролем качества всех процессов обжарочных, начиная от подбора зерна, рецептур. А вы только для Travelers делаете или еще для каких-то кофеин делаете? Делаем для сетей кофеин, ресторанов, там. А для каких вы проектов делаете таких именных? Но на самом деле сейчас на камеру я бы не хотел перечислять все проекты, с которыми мы работаем. Мы все равно озвучим. Да, вы озвучите, можете написать. Это Starbucks, да? Здесь ссылка, да, ссылка. Да, это сейчас Starbucks? появится. Ну скажите. Starbucks, Costa Coffee, там Макдональдс, все. Все обжаривается здесь. Все обжаривается здесь. Весь кофе мира просто жарю я. Красавчик. Ладно, шучу. Работаем с сетями ресторанов московских, хороших, крутых. Ой. С сетями автозаправочных станций. Скажи, с Starbucks ресторанами. все-таки здесь жарится, да? Нет, шутка. Я бы не стал работать со Starbucks, потому что они не уделяют нужного внимания качеству. Starbucks. Что вы будете нам советовать, чтобы нашей сети было и качественно, и не гипердорого? Я для себя в голове вижу несколько вариантов, которые бы могли хорошо подойти вам, вашим гостям, вашим кофейням. Но нам, конечно, нужно будет немного углубиться в специфику именно. Ну, наш концепт – это уличная еда, это средний класс людей,
Это проходимые улицы, парки, торговые центры. Должно быть вкусно и по цене приемлемо. Я сразу хочу сказать, что крутое качество в кофе это не обязательно какая-то космическая цена. Вот. Все это складывается из нескольких факторов. Первый фактор и самый важный – это ваш подход. Да. Если вы здесь, если вы проехали 27 километров от МХАТ, это значит, что у вас есть желание, и это уже, я думаю, 50% успеха точно. Я проведу вам небольшую обзорную экскурсию по производству, расскажу основные процессы. Давайте. It feels so good, it should cost. Brought an alligator, I ain't talking Lacoste. Make me say, Напомните, вы уже бывали на обжарочных производствах или это ваш Нет, первый? это первое. Отлично. Очень приятно то, что я первый вам рассказываю о том, как жарится кофе. Наша компания вообще Travelers Coffee, как кофе путешественника. Один из смыслов этого названия в том, что человек, который путешествует, в основном это для тех, кто ездит в командировке, приезжает в другой город по работе, чувствует какой-то стресс, может прийти в кофейню, увидеть, Это такая история бренда, да? Да, знакомый интерьер, знакомое меню и поработать, посидеть, провести время. Вот это кофейня для тех, кто путешествует. Это первое значение. Второе, такое, что попадая в кофейню, либо к нам в компанию, или на обжарку и так далее, можно путешествовать по кофейным регионам. Кофе это ягода, как вишня или слива. Она растет в тропиках. Вдоль экватора, кофейный пояс, от тропика Козерога до тропика Рака, в горах растет кофе. И все страны, которые в этот пояс входят, в основном являются производителями кофе. Естественно, кофе растет абсолютно в разных точках света, поэтому имеет свой особенный вкус, особые разновидности. Скажите, если там, вот я в Москве попил кофе, приеду в Ярославль, я попью точно такой же кофе? Естественно, да. То бишь все кофе, которое вот по всем регионам, оно обжаривается здесь, да? И весь старт начинается отсюда. Мы покупаем кофе из стран происхождения, из Колумбии, там, из Перу, из Суматры. Кофе приплывает в 20-тонных контейнерах. И покупаем, пользуемся услугами наших партнеров в Германии. Сюда приплывают огромные, вы просто не представляете, какого размера корабли, баржи, на которых... С кофе, да? Да, там стандартный размер баржи, или максимальный, это 8000 контейнеров. Вон Гамбург, да, вижу. На мешке можно узнать информацию о качестве кофе, о стране происхождения. Немного стандарты могут отличаться, также может регион, там или еще что-то. Индонезия, Суматра, дальше качество, это означает грейд 1, минимальное количество дефектов, максимальный уровень качества, дальше ниже. Менее качественный это грейд 2, 3, 4 там, и так далее. Это кофе из Перу. Вот здесь мы видим, что это Перу, арабика, HB. Аббревиатура расшифровывается как hard bean, плотное зерно, значит кофе растет нам на высоте от 1400 метров. Это все в сырой кофе, да, то, что находится Да. здесь? Пахнет какой-то зеленью, если честно. Зеленый кофе не взаимодействует с водой, не заваривается, ничего. Кто-то запустил байку о том, что кофе помогает для похудения. Зеленый? Да. Да, я слышал такое. Это... Глупость, да, какая-то? Да, это глупость, неправда и так далее. Это не то, которое помогает похудеть. Кофе Это то, которое еще не пожарили. You know we got whatever, what you trying to spend, God. I don't pay the bill, I just change the SIM card. They say tomorrow ain't promised, so I'ma live it up. Допустим, вот этот кофе из Бразилии. Бразилия является самым крупным в мире производителем кофе. Сразу видно солнышко другое, видите? Да, и обработка в первую очередь другая. А какая здесь обработка? Это кофе обработки, который называется Pulp Nature. Кофе собирают и сушат на солнце. Вот скажите, у меня всю жизнь был вопрос, что такое арабика и что такое робуста? Это вот разные мешки или это способ обжарки разный? Это разновидность дерева. Есть кофе арабика, кофе робуста, Что такое либерика робуста? и эксельсия. Это вид кофе, вид растения. Кофе это ботанический вид семейства мареновых. Также семейство мареновых относится робуста, но это абсолютно другой вид. Почему их смешивают? Что убирают с помощью робусты? Арабики и робусты придумали, наверное, итальянцы, так как они придумали вообще, в принципе, готовить эспрессо и делать купажи для эспрессо. Они придумали добавлять во вкусную, хорошую, дорогую арабику дешевое сырье робусты. Понятно. Пейте стопроцентную арабику. Робуста вам ни к чему вообще. Конечно, есть случаи, когда можно добавить смесь робусты. Для чего это делается? Кислинку убрать? Для того, чтобы с кофе было легче работать, так как не везде есть квалифицированный бариста, суперпрофессиональное оборудование и так далее, чтобы... Робуста дает шанс сгладить ошибку, да? Да, типа того, да. Сложнее сделать или, может быть, даже невозможно какой-то уникальный, утонченный букет вкусов, но плюс-минус ошибки бариста, она
прощаюсь. She used to sell me dreams by the milligram. Chasing highs would never feel again. Сейчас мы в обжарочном цехе. За мной аппарат для обжарки кофе. Он называется Roaster. И наша модель Roaster Probot, модель Probator 60. Одна загрузка кофе это 60 килограмм. На выходе, минуя процесс обжарки, мы получаем 50. Один цикл обжарки занимает от 10 до 15 минут, в зависимости от сорта, степени обжарки или наших целей. В общем, внутри машины металлический многослойный перфорированный барабан вращается вокруг своей оси и подогревается газом. Здесь мы видим температуру. Вот сейчас, кстати, обратите внимание, будет процесс выгрузки кофе. После обжарки обязательный процесс охлаждения, длится он 360 секунд, после чего кофе проходит один из этапов очистки непосредственно уже после обжарки. Вот эта штука, дополнительная опция на нашей обжарочной машине, называется дестонер. Фактически мощными потоками воздуха он поднимает кофе, все, что плотнее, камни, какие-то еще инородные тела, в том числе и зерна, которые имеют слишком большую плотность, они остаются внизу. Это бункер-охладитель. После обжарки необходимо моментально начать охлаждение, и чем быстрее это произойдет, тем лучше, для того, чтобы все процессы внутри зерна завершились. Наш сетап, так скажем, для обжарки, это Roaster, дестонер плюс катализатор, зажигатель дыма, мы оцениваем в среднем $600 000. Здесь мы непосредственно создаем рецептуры, профили, задаем параметры для правильной и четкой, точной обжарки кофе. Сейчас мы с вами заварим чашечку кофе. Это не просто кофе, его у меня мало. Этот кофе мы нашли на Суматре, мы были в путешествии на Суматру. Очень долго туда летели, 4 перелета, последний самолет чуть не упал. Особая обработка, она называется, растет на ферме Гаймандири, Да. а обрабатывается особым методом. Так, сейчас мы заварим с вами быстренько. Сейчас аромат. Мой рецепт это 15 грамм кофе. Первый этап это предсмачивание. После того, как я помолол, я добавляю 30 миллилитров воды для предзаваривания. То есть кофе помогает дальнейшему. Вот там вот у нас колесо вкусов. Можете обратить внимание. На нем отражены, нарисованы основные вкусы, которые можно найти в кофе. Это, так сказать, универсальный язык бариста, как тестеров, обжарщиков. То есть в любую точку мира я могу приехать и сказать: кофе был тропические фрукты, ананас, черная смородина. То бишь другого кофе не существует. Если мы приедем в Гватемалу и скажем, мы в кофе чувствуем там крыжовник или морожку, они нас не поймут. А как у них это обозначает? Какие-то другие, у них есть куча своих особенных фруктов, овощей, которыми они описывают. Но тем не менее пользуются вот этой универсальной штукой. Капинг это английского слова кап. Мы завариваем кофе просто в чашке, определенное количество. Вот. И капинг это процесс оценки органолептических свойств кофе. Делается по специальному протоколу, который един во всем мире. Это мы сейчас будем делать? Заполнять мы не будем, но мы будем пробовать и оценивать. А заполнять это сложно, и для этого нужно быть специалистом, как я. Шучу. Оценка аромата, дальше флевор это букет вкусов, aftertaste это то, что мы чувствуем после. Все оценивается по 10-бальной шкале, оценивается интенсивность, качество. Таким образом, кофе может набрать до 100 баллов. Скажите, а вы за смешивание кофе с молоком или против? Я считаю, что это очень вкусно. А какое молоко вы посоветуете? Сколько процентов жирности? Есть какая-то специфика приготовления молока, хранения его? Специфика хранения. Самый вкусный кофе получается с свежего молока, пастеризованного. Свежий как? Мы привыкли все покупать в гастрономах, там в супермаркетах. Есть в гастрономе, в супермаркете молоко, которое хранится полгода, и ему не нужен холодильник, оно не очень. Молоко, которое вот в холодильнике стоит, и срок хранения его там 3, 7, там даже 14 дней, оно вкусное. Что мы сейчас делаем? У нас здесь 10 сортов различной арабики, да, я так понимаю? Да, арабика. И мы сейчас из этого выберем под нашу сеть кофе, который мы будем использовать. Вот это я купил в Сингапуре. Это смесь для создания идеальной воды для кофе. Кофе должен завариваться 4 минуты. Перезавариться? Есть такое понятие? Перезавариться? Конечно, если больше 4 минут. Почему с 2 чайников? Так быстрее. До самого края. Почему до самого края?
Побольше кофе было. New phone. Buzz down, roll it. Audemars, plain Jane, blow dang, whole drain. Ни капельки не разлито. У всех профессионалов есть специальная ложка для каппинга. Я хожу только с ней. Следующий этап. Нужно вскрыть корочку, которая вот сверху на чашке формировалась, и оценить аромат, который там под ней скрывается. Таким образом 3 раза перемешиваем. 1, 2, 3 и вдыхаем с дна ложки. Вот, и следующее. О, профессионально. Так, и к следующему. Я пока убираю крема, который сверху на чашечке остались. Тут кремов, да, много прям, и вот тут. Да, это такие кофе. Густые, Вот этот прям густые, плотные. Когда мы начинаем заниматься кофе и сотрудничать, мы перестаем быть просто клиент-продавец. Это начинается целая такая, знаете... Замес. Да. Предпринимательский, да? И все становятся в одной... Все, с кем мы работаем, являются моими друзьями. Мы общаемся, встречаемся, тусуемся. Кофе вообще уникальный продукт. Все, кто им начинает увлекаться, интересоваться, просто я вижу. На свет я увидел очень много людей, у которых жизнь просто на 180 градусов изменилась. На языке у нас есть рецепторы, и они в разных частях языка чуть по-разному реагируют. Кончик языка это, то есть боковые части это кислотность, корень языка это горький, центральная часть сладость и соленость это кончик. Чтобы все рецепторы реагировали одновременно, мы получали сразу полную картину вкуса, мы должны с воздухом пробовать, зачем слегка и... Перфекто, белиссимо. Так, надо размешать? Нет. Готовы? Я... First try, знаете, такая Всё, система возьмите меня с на- первой попытки. Все, едем с вами по плантациям. Когда? Когда? Сейчас урожай, да, будет поим. Отличается вообще, я прям чувствую. Вот этот попробуйте, здесь есть ноты такого сигарного листа. Вот это вообще ни о чем. Что это такое? В колесе вкусов нет такого слова ни о чем. Надо добавить кофе ни о чем. Это который я перепутал с Мишей, да? Да, с суматраками. Нет. Компот. Компот для кофе хорошее слово для описания. Ни о чем и компот добавьте, пожалуйста. Никогда не думал, что это все вот так заморочено. Здесь много сортов кофе, и они все абсолютно разные, О! уникальные. И Вот это каждый тоже. человек найдет для себя крутой и подходящий только ему вкус. Вот этот и второй. Выбрали 3 страны, 2 континента. Первый это кофе из Африки, это страна Танзания, очень крутой кофе. Африка вообще славится интересным ярким вкусом, и если мы смешаем и добавим ее смесь, она будет придавать ей изюминку. Вторые 2 сорта это уже кофе из Америки, кофе из Коста-Рики и кофе из Гватемалы. Мы делаем обжарку, которая будет подходить под наши кофемашины. Делаем обжарку для наших гостей, которые смогут купить его домой и приготовить его в таком виде. Для домашних способов. Мы отобрали 3 сорта, которые будем пробовать на наших кофемашинах. Арсений нам сейчас подготовит степень обжарки специальную под наши кофейные аппараты. И будем тестировать уже... На вашем оборудовании, на вашей воде, на ваших рецептурах, в вашей посуде с вашим молоком подберем определенный рецепт купажей, рецепт обжарки, степень обжарки, для того, чтобы сделать максимально крутой продукт. Круто. Спасибо вам, Арсений. Спасибо огромное, что вы нам сделали такую экскурсию. Да. Я действительно очень удивлен. Я впервые на таком производстве, и теперь я фанат кофе. Это точно. Blow dang, whole drain, every day, same thing. Cause we just out here trying to maintain.